Друзья, снимаю для вас небольшой лайфхак для жителей Якутии, а также северных регионов. Называется это двойные стекла боковые. Можно сюда, можно сюда. Все банально просто. Идем в магазин. Идем. Покупаем листовой поликарбонат. Он продается в хозяйственном магазине, в том числе, скорее всего, даже в Леруа Мерлен, может быть. Тут какие-то надписи есть на нем. Смотрите, есть 0,5, есть 0,7, а есть 1 мм толщиной. В магазинах продается метражом. Я у нас купил в автомагазине. Потом, что мы делаем? Берем бумагу. Обычную бумагу. Там А4, А1 или сколько-то. У меня было А3, я склеил. Прикладываем к стеклу. Вот так. Потом берем это лекало. Опа. Ну, как получилось, короче. Желательно делать прям точняшенько. А вот тут я, видите, сделал запуск, чтобы вот эта часть, она запускается под резинку стеклоподъемника. Ну, чтобы стекла можно было опускать, поднимать. Раньше мы делали без этого. И минус того, что стекла нельзя было опустить, а теперь можно. Делаем запуск, оно под резиночку уйдет. Вырезаем. Вот такую вот чудо получается у нас. Все, я уже вырезал, поэтому вам показываю быстро. Теперь, значит, определяем, где у нас левая, где у нас правая. Вот они зеркально. Так, подождите, как это получается. Вот так. Вот так. Вот зеркально они расположены друг к другу. Короче, одно левое, одно правое. Наклеиваем на него по краям. Сейчас покажу. Вот такой двухсторонний скотч есть, прозрачный. Он тоже в магазинах продается. Так, теперь самое интересное. Берем стеклоочиститель и протираем стекло. Это немаловажно, потому что они, как правило, они грязные, жирные, блин. А если кто-то еще и курит, то это совсем не айс. Обязательно протираем все это насухо, чтобы не было разводов и никаких пятен. Так, теперь снимаем с одной стороны эту пленку. Теперь поверхность идеально чистая. На нее клеим по краю вот этот скотч. Таким макаром. Все, в принципе, готово. Изгиб у нас будет как раз внутри. И стекло. Ну, сейчас я вот здесь, вот посерединочке еще, наверное, сделаю небольшую точку. Хотя нет, делать не буду. Как раз стекло у нас будет изгиб внутрь, и оно не будет прилипать. Поэтому клеим как есть. Изнутри, изнутри, не снаружи, изнутри. Потому что снаружи я пробовал лепить, а оно получается потом все затертое и некрасивое, матовое. Все, отклеиваем скотч и вставляем стекло на место. Так, все, и вот смотрите, потом мы это заправили, сейчас стекло. Потихонечку сразу, хоп, по периметру так, раз. Удаляем эту красную ленту, хоп, и все, и стекло на месте. Видите, да, что оно еще матовое стекло? Потому что пленка защитная, но с двух сторон. Оп. Немножко не очень хорошо разбирается, потому что резали ножницами, они такие неровные получаются. Ай-яй-яй. Тут наверху тоже. Ну все, друзья, смотрите, оно
где-то на полсантиметрика точно отстает от того, от стекла. Вот. И абсолютно прозрачная. Этим она и хороша. Но зато теперь в любой мороз, хоть в 60 градусов на улице, стекло не затягивает. Оно не мерзнет, оно не обогревается печкой. К нему не прилипает снег снаружи. Вот такой лайфхак. Друзья, я уже в прошлом году снимал это. А теперь повторюсь, потому что делаю это на своей машине. Toyota Sienta.